Що в лесах, брата, не все, кровы, а то мы спокойно засобышвы, брови своим рассадным расслабь. Билет плацкардовый, боится полностью, бессмерть. I don't know. I don't know. árgavinn í suga

Барабанщик у нас, чудесный валентин! Спасибо, правда давай, давай. Все Пусти. можно? Ситуация так возникла, что действительно лет 10, может даже больше, наверное, больше. Я уехал в 2001 году, я уехал. Да, больше, чем 10 лет. Больше, Фусечка, моя милая, больше, чем 10 лет. Ну да, да, почти 15 лет, да. Это ни в коем случае не не надо расценивать это как ностальгия там или что-нибудь, то есть никак ничего подобного. Просто очень много хороших людей осталось в Ровно. Ну так судьба сложилась, живут просто в Ровно. Я уехал в Киев, вот, и э, так сложилась судьба и ситуация, что просто появилась возможность приехать в Ровно и дать концерт. То есть это практически, ну, это не финансовый концерт, ни в коем случае не надо, но расценивать. И все получилось, прекрасное заведение, дало добро Манхэттен и все выросло. Тем более, тем более, очень много, я уже говорил, очень много э, знакомых, старых друзей работают, э, всяких медиа, под и все поддержку, и, ну, ты же то же самое, моя понимаешь, что есть когда люди делают какие-то определенные движения, это очень радует. Это очень радует. Вот. И как бы... Ну вот поэтому и состоялся этот концерт, чтобы помогли ребята. Ребята именно друзья, старые друзья. Дружим уже с Юркой Теодоровичем, который, в принципе, и организовал это все. Дружба, дружба началась в ровно. Когда я учился в Институте культуры, мы встретились просто на улице, разговорились и начали дружить. И так как-то сплелось, что как Коля орешка, орешка, Коля Орешка, который просто дал аппаратуру. Вот. Чудесный друг со своими какими-то фантазиями. Вот. Ну, ты очень рад, что ты вернулся? Конечно, конечно, конечно. Я очень рад, что я приехал. Я очень рад, что я приехал, потому что увидел Андрюху вот только что, ты же сама видела. Увидел, в общем, в зале было процентов 50, а то и больше друзей, с которыми я когда-то где-то что-то творил. Многих, многих не узнал, так изменились люди. Но когда они подходят в глазах, та же самая юношеская какая-то мечта, та же самая какая-то вот... И поэтому приятно, черт подери. Приятно, да, клево, клево. Клево, клево на самом деле, очень клево. Спасибо, Юсюш. Спасибо, спасибо, спасибо Фусечка.